Утро начинается, друзья. В Венгрии сегодня так. Вот такой суетой, приятной. Палаточный городок выстроен. Через 3 часа начнется долгожданный праздник, День оленевода. Ну и как всегда, мы с вами будем в эпицентре событий. Пока что идет полным ходом подготовка. Что, друзья? Опа-на. Да. Праздник начинается с утренней разминки или зарядки. Главное, холодров, чтобы было тепло. А вот так внутри палатки находится, пока прохладно. Но чем отличается особенность вот этих печек и винкисок, то что они тонкие стенки и очень быстро теплоотдача идет, да? На ней удобно готовить и быстро отапливаются палатки. Все начинает оживать. Зажгли печки, появился дымок, уют. Вот так идет подготовка к концерту. Девчата наводят марафет, красоту. Оживает, да, друзья, какое-то заметное оживление за эти полчаса. Успели дров наколоть. Ага, администрация готовится. Шашлыки будут, да? Олежки. Все, смотрите, как тут происходит. Облагораживается. Да, кстати, последние уже несколько лет тут именно на этой поляне стали проводить регулярно День оленевода. Раньше он кочевал, место менялось, а сейчас здесь закрепилось. Ну, не считая последних 2 лет, когда его просто не было из-за ковидных ограничений. А теперь, ну, ждем, друзья, ждем. Прямо аж не терпится. Дрова накололи, шурпу поставили вариться, мясо. Вот. Ждем прибытия оленей. Покупайте мясо, свежее мясо. Оленина? Ну, говори, оленина. Оленина. Привет! Ровно в 11 часов все началось с торжественного открытия. Там на сцене сейчас будет выступление почетных гостей, а также творческих коллективов. Но ровно в 12 начнется самое главное. В принципе, это гонки на оленях упряжках и даже будет зачет верховой езды. Так что свершилось спустя 2 года, после всех ковидных запретов, наконец-таки самый главный южноякутский Open Air свершился – День оленевода.
умница какая. Ну, как тебя зовут? Ты какой у тебя костюм крутой, а? Начались состязания по киданию мауда. Как раз чистейшей воды оленеводческая фишка. Нужно маутом попасть, да, он тот шест. Не у всех даже профессионалов получается. Но я тоже попробую. Я же себе кидал. Я же себе кидал. Крутишь? Раз. Эту оттягиваешь, а эту получается. Оттягиваешь. О, А закручивать надо, подкручивать? надо подкручивать. Вот. Вот. Да? Ага. Вот. Какие фишки есть, когда кидаешь его? Да. Так и знал, друзья, что есть фишки, блин. Иди. Да маты, дашь мне? Я скину тебе раз. Это Юрин? Так, рукой сделай. Потом берешь, вот так держишь, эту отпускаешь, так можешь сделать, вот, вот, так, да, намотал, это в одной руке, а это вот все. А вот так нельзя кидать? Ну, можешь вот так. Раскроется? Да. И должен двумя пальцами. Так. Вот. Во. А если что-то не хватит, чтобы отпустить, да? Ты эту кидаешь, и эти два пальца отпускаешь. А, отпускать сразу, да? Куда дальше? Запомни. Все, больше ничего не надо? Все. Ну что, друзья, вот пришел момент еще одного очередного испытания. Ну тут вообще тут так столько нюансов есть, хитростей и тонкостей, которых я не знаю. Ну, Вон сюда, иди, Дима. ну почти. Иди туда до меня. Фига себе. Блин, оказывается, это даже не камешки кидать, а рука напрягается, интересно. А там же надо еще подкручивать, я так подозреваю, да? Какие-то подкрутки есть, чтобы он раскрывался. Потому что я вот видел некоторые, когда кидают, он сразу в начале раскрывается. То есть и захват получается больше площадь. Есть вариант там прям несколько оленей сразу. Так что, друзья, чтобы быть настоящим оленеводом, мало того, что нужно в совершенстве управлять оленью упряжкой и верхом даже на нем ездить, но еще есть вот такие тонкости, как кидать маут,
Потому что когда в лесу или в стойбище нужно поймать оленей, там на корализацию или еще куда-нибудь, нужно легко это делать и непринужденно. Но у меня так, к сожалению, не получается. Но какие наши годы. Меня пригласили, кстати, в гости Юра, когда будут на качелях, когда будут перекочевывать с зимнего стойбища на весеннее. Вот там, я думаю, подучусь немножко. Секреты, ну, Дай мне этот утяг. думаю, он поделится со мной секретами. Вот такое, друзья, нехитрое сооружение ручной работы сани для участия в гонках. Вот, внимательно посмотрим. Такие сделанные. Пряжка и олежки. Так, вот, Саша, расскажи, пожалуйста, какое дерево используется в изготовлении сани? Как они вообще правильно называются? Вот эти называются легковые нарты. Легковые нарты, да? Да. Есть еще грузовые нарты. Ну, вот грузовые я помню, да, на них мы ездили. Ну, вот это делается вот эта часть. Вот ноги, это чистая береза. Береза. И полозья береза. Береза. Ага. А вот эти вот, которые вот эти держат. Стягивают, да, стяжки? Стяжки, да. Это тальник. Вот это. Это чтобы гибкая она была самая, да? Да, мы греем чуть-чуть этого и ставим. Сколько времени примерно уходит на изготовление одних саней? Если умеете, можно сделать за 2 часа. Если не умеете, можно за неделю не сделать. Ну да. Все от рук мастера зависит, да? Да. Ну, здесь просто нужен навык. Юра выделил мне парочку оленей. Попросил специально самых спокойных, управляемых. Ну, сейчас попробую на себе испытать, проехать отрезок дистанции, ну и рассказать, как они управляются, и поделиться с вами ощущениями. У меня было 2 попытки. Да, 2 раза я управлял оленями. Первый раз во время съемок, как я стал оленеводом, там много покатались мы. Но там по путику управлять особо не приходилось. Ну и прошлый год во время съемок буран против оленя. Тоже короткую дистанцию метров 500 я прошел, но там немножко напугался, потому что они понесли в галоп. Я к этому еще не готов. Это какой-то. Ох, мама родная! Держите меня, 7. Фу! Чё? То есть понятно, чтобы принять участие в гонках, нужно их целый год откармливать, чтобы он тебя понимал, знал, чувствовал тебя. Была некая связь, как с аватаром, да? Вот. А у меня нет. Ну попробуем сейчас. Вроде как самые спокойные. Все, хороший, да, давай. Так, пойдем, дай-ка я держу. Что он прям думает, как будто я прям уеду на них. Я-то, блин. Все. Стой. Пошли. Пойдем. Пошли, мы хорошие. Пойдем. Сейчас напрямую пошли. Пошли. Молодец, а мы сейчас как покатишь меня, повезешь, мой хороший. Пойдем. Быстро только не поедем, хорошо? То я боюсь. Потихонечку. Так, все, стой. Где там у тебя, мой хороший? Стой. Стоять, боец. Раз, 2. Ну, так, подожди. Все, пошли. Пошел. Молодец, пошел. Вперед. Давай. Вот такая скорость мне нравится в таких гонках. Я бы участвовал. Пошел. Вперед. Давай. Пошли. Чуп, пошел. Опа, молодец, давай. Вот, друзья, вот этой, получается, руль
и он же тормоз. Ну вот вправо-лево мы пытаемся рулить. Давай, да, вперед, вперед, вперед пошел. Че пошел? Пошел, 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 вперед, вперед. Пошел, пошел, чупар, хоп, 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 хоп. Давай, пошел, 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 пошел вперед, давай вперед. А? Развернем и туда их. Да. Хоп, хоп, хоп. Пошел, пошел, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Пошел, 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 пошел. Хоп, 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 туда. Вот туда, туда. Оп, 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 пошел, пошел. Вот, да, давай, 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 давай. Вот так, друзья, сложно, однако, снимать. Куда вот их направь туда? Не, не хочет. А, у него нога застряла. На нем он так и должен был, наоборот, да, он правильно был. Одна была так? Да, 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 он так и должен, ну, туда. Это типа на этот. Ага, спасибо. Ах, лентяи вы, бля. Ну тогда в ту сторону. Че, мой? Че, не хочешь ехать? Пойдем, пошли, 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 пошли. Не хочешь меня прокатить? Кино снимаю же тебя. По Якутии 24 покажут. Какой ты красивый олень. Хороший. У тебя скоро рога новые вырастут. Ну, они еще, друзья, немножко уставшие. Там опять этот идет. Так, стой. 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 Тихо. Тихо. Стой, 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 стой. Ну все, пошли. Опачки, попочки. О, домой как они бегут, да? Скоростуха-то какая. Оп. Ача-га-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Давай, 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 пошел. Оп, пошел. Пошел, пошел, пошел. Давай, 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 давай. Ай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Давай, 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 давай. Домой, домой, домой беги. О, пошел. Давай, давай. Давай. Ой, блин, ленивые. Ну, давай. Давай, к дому. Ну, друзья, такие мои соревнования были. Ай, молодцы. Только я тебя не здесь же брал или здесь? Ну, друзья, как-то так. Ну, не хотят, устали, видимо, уже. Ну, на что я способен, конечно, я не есть профессиональный погонщик, каюр, оленевод. Такое примерно испытание. Понятно, что всю трассу и участвуя в гонках я бы не вывез, но меня не допустили бы, потому что нужно быть оленеводом. Все-таки это их праздник, это их гонка. Мы надо выстроить, чтобы они там готовили, проверили, мы еще раз себя. Уважаемые участники, подойдите, пожалуйста, к судейской коллегии. Смотри, уже начинает вперед. Игорь не может. Че, он руку поднял? Ну что, первый заезд, да? Я за вами. Куда вы делаете? Что ты по какой стороне встать? Первый минутный заезд, вот это называется. Через каждые 3 минуты выходит по 4 участника. Участвуют мужчины, 36 участников, и женщины, 18 участниц.
После этого заезда будут одиночные заезды, они верховые заезды называются. И после верховых будет массовый заезд, общий заезд всех. После этих 3 заездов суммируется сумма и выявляем победителя. Александров Юрий, Александров Эдуард, Колесов Николай. Готовы? Второй заезд. Андрей Станислав Семенов Юрий. Енохов Константин. 5, 4, 3, 2, 1. Поехали! Вот такое, друзья, испытание на себе. Окунулся в этой луже. Проверим костюм, когда познаешь истинную ценность экипировки. Хорошо, что когда собирался сюда на праздник в День оленевода, думал, что же одеть, лыжный костюм или снегоходный. Я одел все-таки снегоходный. И вот упал в наледь, прям в воду провалился. Но хорошо, что снегоходный костюм, по идее, как заявляет производитель, он водоотталкивающий. Ну пока да, он намочился, но не просочилась. Вода пока так снаружи мокрая, но посмотрим, что будет дальше. Ну а пока так, закончились состязания на время на упряжках. Сейчас начнутся соревнования в дисциплине верховой езды. Тоже интересно. Но там надо легковесом быть, наверное, чтобы победить. Скажи, как тебе сегодняшнее соревнование, как трасса, насколько было сложно, несложно, какие нюансы, может быть? Трасса была узкая. Узкая, то есть это что значит невозможно обогнать, да? Да. То есть
Просто если трасса узкая, я так понимаю, что побеждает тот, кто первый стартует, да? А как определяется, кто первый встает? По жеребьевке? Ну как выехал? Если ты первый выехал, значит ты первый поедешь. Ну если на общих едешь, то нужно первым ехать. А на минутных я первая ехала, у меня олени устали и не хотели идти больше. И все, я приехала последняя. Главное, что доехала, да? Да. А вот то, что на начале там многие олени не слушаются, да, в сторону уходят, это из-за того, что людей много было, да? Да, то, что они первый раз приехали и не видели столько людей, техники. Они боятся. Хотелось бы сказать, что мы очень рады, что после этой очень долгой пандемии наконец-то состоялся этот праздник, День оленевода. Хотелось бы поздравить всех оленеводов с этим праздником. Мы очень рады приветствовать гостей на нашей земле, показать им гонки на оленях упряжках, покормить их деликатесами, показать им быт оленеводов. Программа очень насыщенная. Жаль, что не удается все посмотреть, потому что в одной стороне проходит конкурс папочек и сыновей, в другой стороне бегают олени. Хочется увидеть все, и вот жаль, что не успеваешь. Понравилось сегодня вообще все, супер. Программа отличная, дети все довольны. Буран — это вообще нечто. А олени у нас самые лучшие венгерские олени. Вообще праздник удался нам отлично. Да, праздник вообще крутой, мне понравилось. Сейчас едем просмотреть, но нужна локация, чтобы красиво гонки снять. Люди должны Саша стоять там просто. О, ничего себе, какие, блин, умные берет. 5, 4, 3, 2, 1.
А вот, собственно говоря, и Юра, который одолжил оленей. Как ты в этом году? Трасса тебе сложная была, нет? Да, вообще узкая дорога, невозможно обгонять. Сложно было. Нормально. Приехал первый вроде. Да, поздравляю. Молодец. Все, спасибо. Когда на кочевье хочу, да, вот именно кочевье снять. Хорошо. Хорошо. Мы там с вами поговорим, и вы приедете. Ага. Все хорошо, Юра. Ага, спасибо. Вот так, друзья, наконец-таки я дождался этого момента. Пригласили. Я давно напрашивался, чтобы снять, как и венки стадом кочуют. Сейчас у них будет кочевье. Сейчас они из зимнего пастбища, стойбища будут на весеннее-летнее. И вот это вот сам процесс кочевья, как они навьючивают олени. Очень интересно. И такой караван идет. Ух, я давно мечтал этот кадр снять, с квадрокоптером пролететь. Так что вот пригласили, Юра пригласил. Все хорошо. Ну что, гонки закончились. Сейчас идет там соревнования по хапсагаю. Потом масс-рестлинг. Ну, такие силовые единоборства, я бы сказал, народные наши. Вот. Также было катание на снегоходах, на технике, на оленях. Людей, конечно, очень много. Соскучились. 2 года не было этого праздника. Ну, как-то так. Да и батарейки уже подсели. Друзья, надо пойти чай попить с котлеткой из лосятины, да, из сахатины. Пойду. Это был Сергей Козюра. Программа «Испытан на себе». Заведомо прошу прощения за то, что испытаний было мало. Но, друзья, это соревнование. Надо было больше уделить времени именно съемкам красивым. Но, как есть. Все. Всем удачи. Смотрите канал Якутия 24 и не болейте. Пока-пока. Испытано на себе.